Суточно проходит дежурство, все нормально, но, как говорят, береженого Бог бережет. Просто те события, которые возникли в Мариуполе, как бы в целях перестраховки, для того, чтобы оставить работоспособность здания, делаем дополнительные меры. То есть будет принято решение о дополнительных мерах предосторожности. Это все уголовные дела на него. Копия документов. Копия документов, да. Пусть он внимательно ознакомится Победу. Будем бороться против этих хем, которые разработаны сином. Безветкин, комиссаров, откуда финансируются деньги потом на сепаратистов, на тетушек, откуда ишли деньги на 26 января, когда людей мирных побили. Вот откуда все это финансируется. Все это схемы сина. И скоро этим схемам просто придет конец. Сина в отставку как бы это одно. То, что передали зеленку ему, это ему как бы предупреждение о том, что если он не поступит как как человек, как мужчина по совести, не уйдет в отставку, то в следующий раз эта зеленка просто будет у него на его лице. контакт нікому і ніколи більше руки не дала. Можна шаплю. Якщо робити ось то вона навіть захищає мене те, которые сегодня работают, те казаки, которые наверное единственные казаки, которые сегодня это отдельное отделение у нас ребята, это каскадеры, э, э, сечи, те, которые работают у нас отдельная группа есть. Так мы нас многие путают с казаками, к сожалению, на сегодня, на сих пор казачество запорожское не проявило себя в патриотических движениях. Они вроде как собираются, надеемся, наконец у них пройдет там изгнание изгнание э, неправильных казаков, прием правильных вот вот они уже должны выступить скоро позиции. Ну, я говорю, нас путают э, с казаки, мы не казачье подразделение, мы подразделение по охране общественного порядка. -полк. И, да, да, да. Сегодня в полку насчитывается до 200 человек. Это активные бойцы, мы принимаем всех желающих. Я говорю, как минимум обучим, как максимум просим стать на место в случае возникновения каких-то ситуаций по угрозе охраны общественного порядка. Он будет делать такие Насколько себе, Сами таким силе захищаючи помешить будь-якому напрямку. У запроске журналистов складывается мнение, что в Запорожье создан батальон Фантом. И презентация состоялась. Батальон никто не вы не видел. В день когда губернатор должен был в составе вместе с журналистами ехать на... Арбазу Близнецы, где должен расквартироваться батальон. За пять минут до выезда пресс-служба губернатора сказала, что батальон уехал служить на границу с Донецкой областью. Мы связались с подполковником Михаилом Логином за военком, попросились у него узнать, то есть попытались у него узнать, где будет служить батальон, потому что сложилось подозрение, что батальона нет. Вот, Логин он сказал, что еще не выехал, а сейчас он располагается на близнецах. Мы пытались попасть на близнецы. Логин сказал, что это секретная информация, хотя раньше там бывали журналисты не раз, там сейчас, по сути, тайс службы особо не ведет. Вот. Но он сказал, что нас туда никто не пустит. Вот. Мы попросили, чтобы он нас сопроводил, потому что есть акции, когда ему надо, что-то показать. Он с удовольствием медит с журналистами. А тут сказал, нет, это невозможно, это секретность. Вот. И где будет располагаться батальон, он тоже определенно ничего сказать не мог. То есть увеливал от ответа. Батальон есть, батальона нет. На бумаге существует, глаза его никто не видел. По всей видимости, военкомат отрапортовал, Народная Рада отрапортовала перед губернатором. Тот хотел показать журналистам, а когда коснулось дела, показывать нечего. Он будет охранять границу между Днепропетровской, Донецкой и Запорожской областью. Они будут нести по всей территории границы службу на блокпостах и другими способами, которым они учились, для того, чтобы не допустить сюда проникновения неких групп диверсионных, либо сепаратистских, либо чисто бандитских. Так Я О, этого знаю. Вот, вот, это вот, Да. Это я тоже видел. Здесь находились партизаны, которые уехали сейчас. Они куда уехали? Да, на границу. Да Прикрывать границу. Да. Чтобы не могли А вот этот батальон, какой он тут был, да? Батальон? Ну, который сказали, что в Донецку ехал. Находимся вот здесь, тут, видите, где палю на машины находится. Угу. Есть... И сейчас на кордон с Донецком, каждый да, поехал? Ну, туда, в края. А мясо тут по случаю, чи завжди є? А ну, кормлять нормально, да, в принципе? Да. А цей батальон с вами спільно тренувався, чи якось окремо? Який? Ну, и як тут, розказують було. Отдельно. <music> а стрельбы проводится на учение? Ладно, нет. Не тому, закинчилось стрелять. Зараз на что тыжни проводится. Ну, это уже мыши обстреляны. Как бы вещи. Те, что не обстреляны, что ты нас. Концерт почти смогут вести там, где стреляют. А можно, а можно вот, где, где вы отстрел вели? С автомата, вот это, видите, вот. Сейчас еще вот угу. А это с, с пистолета. Ну, хм, ты ясно. А ценове да, який-то? Ну, вот это, типа, да. Это кто-то, ну, в Запорожье, хотели купить бронежилет И они, как бы, дали ну, военкомат, да. типа, а они, в свою очередь, uh -huh. нам. типа. По... Ну, есть ли возможность у нас тут куда Испытать, ну, мы испытать да? Ну, это как бы хороший, вы видите, вот что. А батальон, якой тут был вензлам, займался чьи Крема, якобы. Не, отдельно от нас. А у них постоянно тут стрельбы проводились. Вот там на стрельбище. А, ну, они к нам никакого отношения не имели. А кто в вашем батальоне? Батальйонів дивізіоні служить? в основному місто. Да? Я сьогодні зранку повернувся з Палаючого Донбасу. Про ці проблеми можна говорити дуже багато. Але ж про інше, про оцей наш регіональний, а точніше обласний самообман, що ми щось Тут робимо і доповідаємо Києву, що тут великі успіхи по формуванні громадських, формула... по громадських організацій, які будуть, будуть озброєні, а деяких вже озброєні, що вони вже з успіхом десь там воюють. Це брехня, по-перше, там знаходиться частина Запорізької в минулому. Беркуту, штатних працівників. Я зустрічався на протязі двох ночей одного дня з різними сторонами. Скажу, що та сторона володіє ситуацією, хто тут, хто в них приїжджає до Донбасу. До Донбас, якщо приїхав батальйон Жентомра, таким приїхав. За Запоріжжя поки що там не знають і не чули. Ну, кордон, ви переїжджали на кордоні ніяких службовців цього спецбатальйону територіальної охорони не бачили. Ні, не бачив. Ну, ви приїхали тоді, коли батальйон вже вийшов, його просто не було на близнюках. Він виконував завдання, розпочав виконувати з вечора і вночі, і так далі. І на дзвонок, там не погоджений ні з ким дзвонок, що ми повинні їхати на Близнюки, а там уже остання колона виходить взагалі. Деякі, мабуть, їхали туди, журналісти і казали, що там вже нікого не, немає. Звонки зранку, це питання повинно вирішуватись на такому рівні, допустимо, коли ви визначаєте, що ви повинні їхати, ви повинні це вирішити питання, там, ну і так далі. Вирішили не ми, а губернатора. Не треба на нас свалювати. Нам сказали, мы пришли, а там ничего не Дима, они вечером все уехали. Вечером еще все стояли. Я уехали, не знаю, я там С земной вы ничего да. не вырешили. Вы вырешили, когда уже же батальона не было. Сранку да перезвонили. Нет, нет, нет. Ну, она быть нестыковка как была. В пятницу 16 числа я поехал в командировку в Розовский район. А на границу с Донецкой областью. Меня заинтересовала информация о том, что дважды пропиаренный губернатором Запорожской области Валерием Барановым и военкомом Запорожской области Давидом Нуэном батальон территориальной обороны, он как-то пропиаренный, но никто его не может найти. Я узнавал в Розовке и в Куйбышево райцентр, который рядом с Розовкой, где находится этот батальон, и мне подсказали, что есть на территории Куйбышевского района, на границе с Бердянским районом. То есть это возле села, не помню как называется, но это довольно далеко от границы с Донецкой областью. Нашел я взвод, который принадлежит к этому запорожскому территориальному батальону. Около 30 человек там. Замком взвода по званию, он не представился как его зовут, но погон старлей разговорился я с ним, хотя он на контакт явно не шел, как и остальные бойцы, которые подходили, каждый из них требовал удостоверения. Рассказал он о том, что он срочно не служил, ему 48 лет, этому старшему лейтенанту, который представился как замполит, ну говоря в советской терминологии, он замполит. Он срочно не служил в армии, Учился в СИКОС-институте каком-то, где была военная кафедра, то есть он получил там звание лейтенанта. Ну, это в советские времена еще были. Довольно интересная беседа с ним получилась. То есть я понял, что он полностью на стороне сепаратистов, поскольку он не верит в то, что на территории Луганской и Донецкой области находятся российские сотрудники спецслужб о том, что там идет настоящая война и убивают людей. Как с одной стороны, так и с другой. В общем, у меня сложилось полностью впечатление, что этот э, взвод, при возможности, он перейдет на сторону сепаратистов. А сколько людей там было? Я полностью не видел, поскольку было жарко и большинство людей в палатке было. Ну, около 30 человек. Утворена робоча група, яку я маю честь очолювати. Групою було прийнято достатнє рішення утворити народне ополчення Запоріжжя, підпередкувавши його Раді оборони області. На сьогодні е, рекомендації, згідно рекомендації Ради оборони області, е, Ради е, робочої групи в управлінні існіці зареєстровано на Народне ополчення Запоріжжя, Обрано командира організації, заступників та начальника штабу. Створено батальон народного полкинья Запорожья, СИЧ, начальником штаба призначено полковника Володимира Парапаша. Район, администрации. Не заважают, но и помогают, защитить и защитить... Мы сегодня работаем над тем, чтобы создать свою горячую линию. Мы это сделаем, потому что очень много информации поступает. Мы создадим, постараемся сделать такой же номер, как 565 для поддержки нашего ополчения, чтобы все желающие могли материально поддержать. Не каждый пойдет в банк, в а вот таким механизмом, возможно, мы сможем оказывать поддержку. Не, ну в то готовы стать. Э, спочатку в лавы готовы были стать. Э, ну, говорить, заявы какие-то какие стал складу. Вот. Это сколько? Ну, это было, у нас количество доходило до 500 где-то так. Вот. Но в виде несерьезности этого мероприятия люди просто разворачиваются и уходят. Вот, мало того, каким-то образом, не знаю, кто-то дал объявление в газете о том, что так сказать, у нас производится разборка автоматов, вот, и на это пошли даже женщины, даже с маленькими детьми.